Думаю, нам так лучше все и пояснить. Так, еще не совсем. Евген, шайбу номер 77, Евген Диденко. Сергей Псюк, номер 10. Литвинчук Виталий, номер 33. Номер 13, Сергей Литвинчук. Как раз вот тут шайбы. С Снезручная Кирилла Бойко. Точно передача прошла. Смотри, второй кидок от Кирилла и створ, вратарь на месте. Начинашка Руслан. Дякую за подобайки уже 6. Ну, вы крутые в болевальнике хоккея, вы очень крутые. Теннис тоже любят, смотрят, но в подобайте почему-то не ставят. Хотя, ну, не знаю, с чем это связано. Так, и дальше. По складу, еще. Валентин Гамза пивроку не играл, в свой 14 номер в команде Арсенал. Сегодня в складе. Так, Миколай Алищук. Николай Алищук, номер 18. -й. В прошлой игре Шатокин Сергей играл под этим номером. Сегодня Миколай Алищук. Усиление команды Арсенал. Четвертая на первого периода 0-0. Видим, появились красивые новые рекламы. Айс. Хочется... Pues, uh, ну, смак. Королевский смак. Якость. Это хоккейным играм Фавбет Лиги Чемпионата Украины появились. У нас рекламные надписи. Ну, в Бет вот эти надписи я вешал лично с партнерами по ледовому клубу. Сложно вешаются, но это будут уже отдельные ролики, обзоры интересные, советские. Как устроена ледовая арена. Не пропускайте красивые, интересные ролики. Они будут интересные. Ну и, пользуясь случаем, передаем династии Ордынских. Классные, интересные фильмы будут. Стас, Марина и Олег. И Сашу хотелось бы еще увидеть, правда? Саша пропустил пока катание.